Ну, скажіть, мій русский, тільки чесно. От чого вам ще не вистачає? А? Ну от чого? І якщо можна, я сам же ж зараз і отвічу на цей свій вопрос. Вам зараз дуже не вистачає. Отих страшнючих санкцій на вашу нафту, якими розвився Трамп, і які він так і не введе. І ще вам дуже не вистачає наших ударів по вашим НПЗ. Бо якби було і те, і те, ви б зараз хорошенько прочувствували цю красоту цієї війни. Хоча ваша економіка і так вже починає добре її чувствовати. Можемо скатитися в рецесію. Росстат зафіксував обвальне падіння прибув російських компаній. Падіння цін на серію, уже стачання санкцій і рекордна з 2000-х ставка центрального банку ударили по фінансам крупніших російських компаній. Так це ще не ударили. Це якби ми треба А Американці, не будь вони путінськими потаскухами, і ще зверху додали, тоді, да. тоді це було б як ніколи. Кстати. Бо коли хтось починає так, знаєте, логенько шататися, його іноді достатньо просто, просто так разочок легенько подтолкнути, щоб він нахрен улетів кудись в канаву. А там нормально так все вже зашаталось. В марте сольдированный финансовый результат организации РФ, прибыль минус убыток, обвалился на 34% и составил 1,45 триллионов рублей, следует из опубликованных в среду данных Росстата. По сравнению с тем же месяцем прошлого года, бизнес не досчитался около 750 миллиардов рублей прибылей, а убыточной стала каждая третья работающая в России компания. Деньги обвалились на треть. Треть денег куда-то дилась. А кто-то еще смеялся. Засмілих прогнозів ведучих економістів, що коли ти штучно накручуєш воєнні розходи, це закінчиться цим. От воно потихоньку і починає прилітати. Коли ти втратиш на производство того, що потім хто то в даному випадку, ми, все це тупо попалить на фронті, у тебе в економіці виростає дира, яку вже нічим закрити. Бо то, чим закривали раніше, воно воно кудись подівалося. в сырьевом сердце российской экономики, добыча нефти и газа, сольдированная прибыль рухнула почти вдвое, до 789,5 миллиардов рублей. А в минусе первый квартал закрыли 40% предприятий. Более 13% сольдированной прибыли лишились производителей продуктов питания, почти 30% фабрики по выпуску одежды, 33% мебельная промышленность, на треть обвалились прибыли строительных компаний. На 94% или более чем в 17 раз рухнул финансовый результат нефтеперерабатывающих заводов. вот вам на треть на половину, на 94%. И ты можешь сколько угодно надувать щеки, всем рассказывать, что ты можешь воювать вечно, но ты можешь обманывать этим слушателя, но цифры ты не обманешь. Цифры заканчиваются раньше, чем твое вечно. И запах погаре в их экономике сейчас проносится вот такой штормом, потому что система штучной накачки перестает работать. И война, яка подавалась чуть ли не в роли спасителя, перерастает в проблему. Накачанная триллионными расходами на выплаты военным и гособоронзаказ, российская экономика держится на почти исключительно лишь за счет связанных с ВПК отраслей. За пределами оборонки найти растущие сектора сложно, констатирует главный экономист Ти инвестиций Дарья Донец. И хотя военный бюджет в этом году увеличен на четверть, этих вливаний едва хватает, чтобы удержать экономику в плюсе. По итогам первого квартала рост российского ВВП замедлился до 1,4%, что втрое ниже, чем в прошлом году, 4,1%. Квартал к кварталу экономика начала сокращаться впервые с 2022 года. И, скорее всего, этот тренд продолжается, считает Дмитрий Белоусов, замглавы близкого правительства Центра макроэкономического анализа и прогнозирования. Сейчас есть риски, что мы во втором-третьем квартале можем скатиться в техническую рецессию. Ну, сами можете представить, как у них сейчас идут дела, когда даже наближение до правительства источники начинают быть в набат. Но их пока никто не слушает. У них же победа о-тот, о-тот. -от. Да проскочим, говорят в Кремле. А хрен там, говорят экономисты. Все больше отраслей показывают падение. В правительстве просят Центробанк поддержать экономику. Власти все сильнее беспокоятся, что управляемое охлаждение экономики, как называл его вице-премьер Александр Новак, может стать неуправляемым. Экономика резко тормозит после двух лет быстрого роста, заявил министр эконом развития Максим Решетников и перечислил. Видим, все больше отраслей реального сектора показывают падение выпуска. Замедляются темпы роста потребительского спроса. При этом прирост доходов населения продолжает уходить в сбережения, а не на потребительский рынок. Ну так правильно, Коли ти вкидаєш в економіку багато грошей, які перестають працювати, ці гроші уходять в пісок. Вони по суті тікають із економіки. І що роблять в такому випадку умні люди? Правильно, вони просять вкинуть туди ще більше грошей, по суті, розкручуючи маховик уже запущених процесів. І як би воно не виглядало опасним для нас, нам наоборот цього лафа. Но тільки в тому випадку, якщо приток нових грошей в їхню економіку буде тормозитися і далі. Нефтегазовые доходы бюджета России обвалились до минимума с января 2023 года и могут достичь критически низкой точки. Об этом пишет РБК со ссылкой на анализ данных и опросы экспертного сообщества. По данным издания, нефтегазовые доходы бюджета в мае достигли минимума почти за два с половиной года и составили 5127 миллиардов рублей. Ниже было только в январе 2023 года. Поступления снизились вдвое по сравнению с предыдущим месяцем и на 35% в году. Хорошая тенденция. Ибище усилить бы. Ну для цього треба одну мало, щоб там в одного Трампа в голові клепка з'явилася. Ілі, ну бо це я будемо чесні, нарисував вам зараз такий нереальний сценарій, щоб воно худобєдно, як то саме і далі трималося на цьому рівні. І там, де не працюють санкції, там працює риночна економіка, яка навіть нинішній рівень санкцій допомагає. Прибыль Роснефти упала почти на 60%. Чистая прибыль корпорации Роснефть по сравнению с аналогичным периодом 2024 года сократилась на 58%, пишет газета «Коммерсант». В отчетном периоде компания работала в условиях дальнейшего ухудшения макроконъюнктуры, включая снижение цены российской нефти «Уралс» и расширение дисконта в новые санкционные ограничения, а также укрепление рубля, сказал глава корпорации Игорь Сечин. А вот и Роснефть певне по стопам «Газпрома». Правда, в отличие от того бывшего гіганта, вона ще не банкрот, яка та символічна прибуль там ще рисується на дойно й Вона вже будь-перестала. Скоро сама у Путіна денег проситиме, а не Путін у неї. Самая богатая нефтяная компания России стала убыточной и уволила почти 3000 сотрудников. Четвертая по объемам добычи и первая по объему наличных на счетах нефтяная компания России «Сургутнефтегаз» завершила первый квартал 2025 года в минусе, следует из ее отчетности, опубликованной в пятницу. Я же говорю, тенденция хорошая, вот бы еще усилить, но и без того ті санкции и еще Байденовские, его поздней каденции, плюс наши удары по их НПЗ, вот это только сейчас начали давать свои ароматные плоды. В России рекордное падение экспорта бензина. В мае 2025 года экспорт бензина из России по морю сократился почти в два раза, как по сравнению с прошлым годом, так и с предыдущим месяцем. Об этом пишет РБК со ссылкой на Центр ценовых индексов, передает Арбат Медиа. Российские компании вывезли за границу 133 тысячи тонн бензина, на 47% меньше, чем в мае 2024 года, и на 63% меньше, чем в апреле. Эксперты объясняют падение экспорта укреплением рубля и затяжными ремонтами на нефтеперерабатывающих заводах. Опять же, там, где не работает Трамп, работают наши агенты в их правительстве. які стыд здриць непонятно зачем, начали укреплять рубль. Вроде на его курс еще кто-то обращает внимание. Но экспорт невыгодным они уже сделали. И оттуда бы, конечно, ух, Путин начал бояться обвала цен на нефть. Российские власти опасаются, что во втором полугодии на нефтяном рынке возникнет избыток предложения, который приведет к дальнейшему падению цен. Об этом Ройтерс рассказал источник, знакомый с ходом переговоров внутри картеля ОПЕК+, членом которого является РФ. Но хотя бы это можно как-то подстегнуть, а? Потому что это выгодно уже не только нам. С такими расчетами вообще-то Трамп приходил до власти. Но отдуваться, как всегда, придется кому-то другому. Еврокомиссия предложила снизить потолок на российскую нефть с 60 до 45 долларов за баррель в рамках нового пакета санкций. Еврокомиссия подготовила предложение по новому пакету санкций против России, сообщила председатель Еврокомиссии Урсула фон дер Ляйен. Я уже не хочу даже лишний раз в суе называть фамилию того деятеля, который больше всех будет этому противиться и по итогу всем все пересре. Но даже без его активного участия процессы идут в правильном направлении, в направлении движения русского корабля куда уже собирается стартовать вся русская экономика. А там мы потом и побачим, кто и насколько долго сможет позволить себе воевать вечно.